Харьковские ученые, сотрудничая с коллаборацией СМС, до которой входят 183 института из 38 стран света, смогли зафиксировать невероятный бозон Хиггса. Харьковские ученые усилиями трех харьковских институтов, это наш институт, физико-технический институт, это институт с материалов, и Харьковский национальный университет приняли участие в разработке, концептуальной разработке значит, и создании так называемых торцевых адронных калориметров детектора СМС. Эти работы были закончены успешно к началу, в начале 2000-х годов, и с тех пор акцент сменился на работы по подготовке к обработке данных, эксперимента СМС. Эти работы выполнялись в нашем Харьковском физико-техническом институте. У нас был создан вычислительный комплекс, который вошел в так называемую грид-инфраструктуру эксперимента СМС, и на который сегодня Собственно говоря, с момента запуска большого адронного коллайдера в 2009 году поступают данные эксперименты сімес и ведется их в У липні минулого року на спеціальному семінарі ЦЕРНу було оголошено про відкриття Бозона Хікса. І тепер головною задачею дронного колайдеру стало дослідження його властивостей. То, что так долго ожидали от Большого Адронного Коллайдера, наконец, свершилось. На Большом Адронном Коллайдере, в частности, в нашем эксперименте, в эксперименте СМС, сделан уже целый ряд открытий, но все-таки все ждали громких открытий, не рядовых, скажем так, а громких открытий, и тех, и открытий тех явлений, ради которых собственно, и создавался вот этот огромный ускорительный комплекс, Большой Адронный Коллайдер. И вот, наконец, такое открытие произошло. Не обнаружена некоторая частица, которая распадается, которая обладает массой в районе 125 гигаэлектрон вольт. Ну и распадается на два фотона и, или там, на две э, пары, там, электрон-позитронную и мионную пару. Вот. вот что обнаружено на сегодня. Увага світової наукової спільноти нині прикута до експериментів, які проводяться в церні на великому адронному колайдері. Де за участі також і українських вчених було віднайдено славнозвісний бозон Хікса таку собі божу частинку матерії. Сім українських учених. входят в состав того большого коллектива. Те публикации они появились, вот эти публикации появились в сентябре по базону Хиггса. Хиггса. Да. Так вот, всем украинских ученых являются соавторами этой работы. Поэтому это большое достижение украинских ученых, потому что Украина не находится на задворках этого процесса. Украина осуществляет целенаправленную политику, и наше агентство это осуществляет, по интеграции украинских ученых в мировое научное пространство. И поэтому ЦЕРН ⁇ это одно из главных заданий, которые мы получили в программе президента на ближайшие два года. И мы реализуем эту программу. Вот на сегодня сделаны большие шаги, я об этом вот в своем выступлении сегодняшнем сказал, что 20 сентября было принято решение на закрытом совете ЦЕРНа о том, что э, Украина будет имплементирована как ассоциированный член э, в ЦЕРН. То есть нам представляется статус специальный статус ассоциированного члена. Это Украина будет фактически первой страной, которая пройдет по этому пути и будет ассоциированным членом. Это ЦЕМ принял в 2010 году специальное такое решение, и как бы вот Украина и движется по этому пути. Ассоциированное членство дает нам возможность сидеть за столом переговоров, быть полноправным участником этого. Мы будем платить туда взнос, конечно, ну клубный билет, так сказать, на вход. Но от за это мы получим получим заказы церновские. Сейчас, в частности, мы получим заказы на апгрейд этих установок, потому что это новые индустриальные заказы. И уже у меня состоялись первые переговоры с Церновским руководством о том, что сюда приедут делегация инженеров Церновских, которые посмотрят возможности нашей индустриальной возможности Украины, чтобы разместить заказы. На... В частности, это вот и в технопарке Федовском, на них произвело очень большое впечатление делегация ЦЕРНа, которая посещала, и они готовы будут там разместить какие-то заказы на изготовление каких-то деталей и узлов для церновских установок. Есть только одна оговорка, которая была принята как бы на совете ЦЕРНа, что Украина должна как бы организовать, в Украине должны появиться новая программа какая-то или найти источник финансирования для финансирования этих работ именно поддержки ученых которые будут работать в Церне идет на это Министерство финансов все понимают важность этого и в новом бюджете скорее всего это будет предусмотрено ну, и и ваш институт сцентиляционных материалов, материалов еще проект, ряд академичных установ. Но реально в проектах Церна там где они есть в листе участников у нас участвуют как бы три организации от Украины это Харьковский физико-технический институт это в проекте СМС и LCB. Это Киевский институт теоретической физики в проекте э, Алиса и также Институт ядерных исследований Киевский в проекте ЛГБТ. Украина принимает участие в трех проектах. Но также отдельным особняком стоит это Гридовская система, и там уже несколько институтов, и это и Политехнический университет Киевский принимает активное участие. Всего вот что интересная такая цифра есть, всего с украинскими паспортами в Церне работает 47 человек. Наразі усі отримані результати залишаються приблизними і потребують підтвердження статистичними даними. Той факт, що у роботі над пошуком так званої частинки Бога залучено тисячі вчених усього світу, є беззаперечним. Підтвердження гіпотези, висунутої у 60-х роках минулого століття, Фізиком Пітером Хіксом про набування матерії маси і підтвердить стандартну модель. Якщо ж доказів на підтвердження існування частинки Бога у вчених виявиться недостатньо, то теорія стандартної моделі залишиться в історії експериментальної фізики, і їй на зміну прийдуть інші суперсиметрії чи суперструн. Є такою в останнє време. Это последнее время, это последние, наверное, пожалуй, 20-30 лет, это разрабатывается специальная теория, которая известна как теория струн. Ну, кстати, над этой теорией еще Эйнштейн начинал работать, но ну, вот как раз одним из последних его перед смертью действий, это как раз была попытка вплести все четыре взаимодействия в некую единую математическую такую вот теорию, то есть найти математическое описание всех четырех фундаментальных взаимодействий, которые известны. Но у него не получилось, но вот считается, что теория струн позволяет это делать. И вот одним из предсказаний этой теории является то, что вот могут существовать некие дополнительные измерения. Это помимо наших четырех измерений, которые мы знаем. Это длина, ширина, высота и время. То есть есть некие еще дополнительные измерения. И энергия, которая, на которой работает Большой Адронный коллайдер, и ее якобы достаточно для того, чтобы, возможно, эти дополнительные измерения увидеть. Подтверждение Поэтому. существования этого Базуна Хиггса. Даст э, э, определенную надежду, что ли, и уверенность даже в том, что в какой-то степени мы понимаем тот мир, в котором мы живем. Если даже это не бозон Хиггса, тогда можно будет сказать, что сделано открытие еще более сенсационное, нежели непосредственно обнаружение бозона Хиггса. Тож тепер перед адронним колайдером та вченими церну постало ще більше задач одна з яких пошук підтверджуючих теорій, які претендували на так звану теорію всього.